Hayırlı erте Башкортостан Юлдаш телевидениенда сәлам программаны карайыгыз. Турайфер студияда хәдиңнән Гөлмирә Исмәгыйлова һәм Илгиз Таһиров. Һәммәгез 4 июль якшәмбе иртәһен безнең менән каршылайгыз достар. Бүген 6-нчы Бөтә дөнья фольклориадаһының 2нче көне Башкортстаныбызның төрле төбәкләрендә 8 көн дәвамында фольклор өлгеләре күрһәтелеп, тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге бар. Бүген без Азербайҗан иленә сәяхәт кылабыз. Был илдә сәяси юлы киң таралган, сәйде табынга кәмендә 2 тапкыр ашар алдынан һәм ашап беткәндән һуң ултырталар. Кара сәйгә өстенлек бирелә, шулай ук тәмлеткес өчен кардамон, дарсын, кәнәфер кушалар икән. Сынактарла уларның бик зур игътибар бүленә, фарфор, бокал түгел, армут сынаяктарынан гына сәй исәләр. Сәйдең тәмен югалтмас өчен эфе килеш тәмле кайнатма кушып исәләр. Сәйгә шәкәр һалмайдар. Был иртәлә милли мәдәни йолалары хакында һүз йөрөтербез. Кунаксыл Азербайҗан халкына сәлам, рәхим итегез.
шәп ритм дэнс төркеме. Афарин яшьтәр. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, һәр бере белән таныштырып үтәйек. Жәмилә Меликова. Фируз Алафсадов. Сәлам. Джафар Гасанов. Орхан Султанов. Исмаил Зулфугаров. Нурлана Ибрагимова. Сара Гансайли. Хаджар Гаджизаде. Тунар Азизли. Кемал Ибадов. Хаял Пашахов. Айдан Камилова. Һаумагыз, хөрмәтле кунактарыбыз, хөрмәтле телевизор караучылары, WhatsApp каналы һәдәңесен эшләй. Әдегең тәэсиратларыгызны WhatsApp каналына язып еткерә аласыз. Давайте пообщаемся, да, про традиции Азербайджана, вашего народа. Вот видим мы танец. Что вы показали этим танцем? Малик. Ялы. Совместный танец мужчин и женщин, дружбы народа. А мы знаем, что ритм-дэнс ансамбль Да, уже создан с 2011 года. Мы разъезжались по разным странам. В Америке были, в Беларуси, в Китае, на Кипре и в других странах, в Турции и Грузии. Какие награды имеете? Очень много наград имеем. Да, цель нашей группы – сохранить культуру и традиции азербайджанских танцев. И нужно сказать, что у вас в ансамбле только ваши танцы. Да, только наши танцы, азербайджанские, культура и традиции. Фольклориядағы келгенде тәсіраттары нейінде һәм бұндай зор кемелді ошо тамашалаулар бірінсіге қатнашам екен деп құрайғалы. Мин тәржімә етейін. Айда, Гүлмира, тәржімә етілі. Хош, келмесін істеп, дұрыс айтыр. Вы в Уфе в первый раз, да? Да, в первый раз. Какие эмоции у вас? Хорошие эмоции. Нравится город? Очень нравится город, гостеприимный. Нам очень комфортно, уютно. Спасибо. Вот мы говорили про традицию, про чайную церемонию. И знаем, что у вас очень любят чай. Да. И просто чисто чай могут добавлять гвоздику, чебрец вы любите. Да. И у вас есть особенное отношение к сахару. Объясните, пожалуйста, почему? Еще раз здравствуйте. У нас гвоздику пьют утром, потому что когда мы пьем, мы становимся очень бодрым. Вот. А то, что сахар мы кладем, это у нас обычай такая, потому что у нас, когда приходят знакомиться с родителями невест, и они начинают общаться, там разговаривают, как это сказать, как получить, не получить, а обратное, да, обратный ответ получить. Они очень-очень хорошо о себе говорят. Из-за этого, если у них все ладится, на стол привозят чай. И чай кладет сахар, чтобы разговор и речь пошел очень сладким, и все было у них в жизни сладко. И это значит, что вы согласны? Мы согласны, чтобы невестка была наша. А еще, когда гости приходят, гости приходят в дом, невестки, да? Да. Они приносят с собой хлеб, зеркало. Объясните, пожалуйста, почему зеркало? Вот, я объясню. Это когда у нас уже невестка из дома выходит, чтобы у нее, во-первых, зеркало идет впереди, самым первым, они вот так держат, чтобы у них путь был зеркальным, у них путь был очень светлым, чтобы у них вся счастье было на этих зеркалах, чтобы они каждый раз это зеркало, когда видя, они вспомнили о своих прошлых и вот так вот. И эти традиции до сих пор соблюдаются? До сих пор. И свадьбы у вас проходят на размах по 500 гостей, да? Да, у нас разные свадьбы.
Во-первых, у нас, когда когда приходит увидеть невестку, раньше, например, в бане видели девушек, родители сами видели, говорили, вот она какая красивая, можно ее как бы получить. Вот. И когда уже у нас свадьбы, у нас 500-700 человек бывает свадьба. А бывают разные свадьбы. Например, 3 раза, не 3 раза, а в день 3 раза. Как бы. Бывает 5 дней продолжается. Да, такое тоже свадьба. Это в селе бывают такие свадьбы. А потом, например, есть свадьбы, которые, если у них много народа, они делают для парней отдельную свадьбу, а для девочки отдельную. Но до свадьбы у нас это хна-яхты идет. Хна-яхты это у нас хна делают девочки и подруг девочек. Это как девичник, да? Это как девичник считается, да. Девочка сидит, ее закрывают красной косынкой, и все вокруг нее начинают ходить и пожелать счастья. Вот так вот. Бына табиғатты тұрғанда Рошайық Малика мәлі есімі қылғай? Малика Джамиля. Ямиля. Бітінсе Ямиля олайны. Хәдің Азербайджане преобладает по природе горы или больше степи? Горы, степени. Ну, был бы Гор у нас много. Если приедут туристы к вам из Башкортостана, что они должны увидеть в первую очередь? Я думаю, что училище Шахара они должны посетить в первую очередь Гызгаласы, наш знаменитый Гызгалас, Девичья башня. В переводе. Ширван-Шахлар. Им, я думаю, очень понравится, побывав. И мы слышали, знаем даже, что у вас проходит такой фестиваль масштабный «Жара». Да. И приезжают именитые артисты, выступают. Артисты, да, Чем певцы. отличается от фольклориады? Но там только певцы, а их просто сопровождают танцоры и по желанию певцов. В этом году из-за пандемии они привели его в Россию. А так каждый год в Баку проводят. Да. Мы видим ребят с инструментами, очень необычные. Что за инструменты? Расскажите, пожалуйста. Даныш. Айдан. Давайте тогда я скажу. Сперва первый инструмент у нас тар. Тар. Второй очень красивый звук, очень красивый. Второй инструмент это у нас нагара называется. Нагара. Да. А третий инструмент это у нас балабан называется. Балабан это наш азербайджанский инструмент, национальный. И тар, и барабан. А тар и вот у вас цветочек на груди, что их связывает? Этот цветочек, как бы я ее неспроста надела сегодня, потому что у нас недавно захватывающие земли вернули. Наш президент Ильхам Алиев, он добился через 28 лет разлуки. Ой. Эмоции. И в честь этого? В честь этого этот цветок растет только там, в Карабахе. А можете сыграть на инструменте тар? Тар, правильно же называется? Да. Послушать звук. Вот. Очень нежное звучание. Да, очень, тонкое. очень. А на балабане? Да. Что-нибудь? Мастер-класс. Здорово. Значит, тар у нас как бы немножко чувствительный и нежный звук. Раньше, например, если парню нравилась девушка, он сидел в окне и начинал играть для нее. А балабан – это глухой звук. Когда ночь, когда вот это чувствуется, вот это надо жить. Но... Да. Это особенно в зоне Карабахи можно это услышать. Да. Айда одақ күттірмек бәден келген қонақтарды музыкаль көсәйік. Тыңлаттырайық тамашасыларыбызға тар, балабан. Айда рәхим итегез, хөрмәтле достарыбыз, қонақтарыбыз. Сәхнә тамашасылар һеҙҙеке.
урамда уйналган спектакльдары. Азербайжан иленең үзенчәлекле булып тора, хатын-кызларның билдең һәгылмалылыгын күрһәтеп, елмаю бөюләре менән таң калдыра. Азербайжанга килгән туристлар урындагы кагыйдәләрне күз уңында тотырга тиештәр, диләр. Әгәр дә безгә килгән кунактар һеҙҙең районда, һеҙҙең тарафтарға булһалар, азербайжандарҙы хош килмәсенез дип ҡаршылар кәрәк. Достар, иртәгә дүшәмбе 5 июль көндө Колумбия һәм Испаниянан килгән кунактар менән тапшырыуды Сәләм БСТ каналында күрмәй калмагыз. Гөлмира Исмәғилова, Илгиз Таһиров. Һау булығыҙ.